Кріс насправді розігріває гумо, його треба. До речі, зараз Крісов поговорить. Так, Оу! Та-да-да, він виходить на світо. Але Олег, я просто закінчу те, що я говорив. Кріс вчора виступав у Франкфурті, погода була така сама. До речі, ти бачиш? Бачиш, не виходив ти сніга. Сніжок пішов. Зараз Андрій головний озвучить. Озвучить тебе трюків, які робить Кріс. Андрюш, Андрюш, что это? Сейчас он делает скоростные дрифты переднего колеса и газа. Это скоростные дрифты, что 100, вот это? Андрей, 100, скажи 100, нам, 100 стопис, стопис, друзья, если на переднее колесо, это стоппи, запоминаем, фотографируем, лайкаем, на инстаграме ставим хэштег, допустим, мотобайк, допустим, Red Bull, допустим, Крис Пайпер. Ты стихи сказал слив, что мы меня сейчас, я не понимаю, половину уже, инстаграм, лайкаем. Це що таке? Це, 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 це сверд Фейсбука. Кріс yeah. <laughs> Бургер, до речі, стандрайдинг в основі свої складаються. Фактично більшість і дріб. І кожен з цих елементів комплектується з різними акриматичними елементами. Вся деталі... о о о Яке нов генералі, а він все ж тут співається. One hand wheelie! Выказывание Головня One hand wheelie! Одна рука и колесо переводит. Как правильно. Почувствуется запах паланной губы Многие мужчины пришли сюда исключительно для того, чтобы э, вкусить аромат паленой резины, потому что такой аромат нигде не купишь, нигде не приобретешь Только... о Бог, Это что-то такое называется? Все такие стекли, да, у него получается? Really, все это бомба! при том, что не на то, сейчас спецэффект. А заради чего приходят девчата? Ну, раскрыть секрет. Да, чтобы увидеть мужчин, которые счастливы, почувствовать запах валеной резины. Нет, просто человеки в тебе счастливыми. Абсолютно правильно, Серёжа. Це хайчі Це високе крісло! Кула! Дівчата роблять нас щасливими, вони підтримують нас у наших справах, друзі! Дівчата вважали! Дівчанки в давайте поводимо крісу! Красава! Красава, який хайчі! Високе крісло! Крис Red Bull International. Невероятный Red Bull атлет. Вот сейчас вообще видите уникальный момент. Называется а, Как выехать из Спейвикса. Да, как вы да, вот и с этого, этого Да, если очень узкий гараж, вот между гаражами надо проехать, то вот именно такой элемент нужно ставить, вот на переднее колесо спиной. Да. Зараз у Криса пиццевертый пальцы. Да, друзья, да он грел руки, если что, и когда он будет побежать, давайте ему пятерку, он тоже погреет руки. Давай, давайте yeah, yeah, yeah! Oh. Слушай, я на секунду увидел э, не Криса, а женщину такую, в темном балахоне с косой, которая приближалась. Так, поставим на рубрика «Отдай GoPro» называется. этот раз. Отдай GoPro! речі, для тих, хто хоче отримати автора від Кріста Файбера після нашого виступу на штенді БМВ, ви маєте унікальну можливість автора сессии від Кріста Файбера, людина, яка чотириразовий чемпіон світу зі стандрайдингу. о, оу Вау! Який степ сайт правильно? Давайте все ще просто, давайте ви так сюди на сторона. Здесь Кріст, давайте всі сторони! Кріст Файбер, вау! Крис Так, Чем больше бандит, в... тем, и, больше, в... тем больше аплодисментов уголочек. Друзья, мы напоминаем вам про безопасность. Пизлопарную... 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 Крис Пайпер услышал про Берлин и видел русскую женщину. И все. понеслась. Друзья, еще раз напоминаю про безопасность. Будьте внимательны. Будьте внимательны и самое главное, а, следите за детьми, не выходите за ограждение. Также еще раз спасибо, Сергей, что напомнил, а после выступления а, Криса Файвера на стенде BMW будет автограф-сессия. этого уникального спортсмена. Ну и, конечно же, на сцене э, э, я вышел Андрей Головнев, где порадовался тоже небольшим перформансом. И не просто потишить перформанс, он покажет, что он делал всю зиму. Пока кто-то сломал руки, Андрей Головня чистый мотоцикл. И, а, перепрошу, Сергей, Сергей из Налужки, Найс. Алюшка, Алюшка, друзья. Чаще переможцы. Ну, я хотел бы, конечно, чтобы они были переможцами, Украина имеет талант, но они финалисты, и один лук. Yeah, да? Зараз... Скажем так, на Крис Йогай, Да, друзья, Андрей у меня э, и, и Сережа добились действительно много, поскольку у них на разогреве Крис Пайфер. Ой, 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 пошел! Oh, музыка экстрима. Друзья, все нормально, он профессионал. Он профессионал, это просто вы ему понравились. Вы ему понравились, это лучшая фотография. Который... О, что это, что это? Но а, ты знаешь, если ты хочешь все отрим... отрим... отримати... сикторию... секретарь в своем суде, дай ногу выше до заднего кола. И на таком, где бы то влета влета не было, на будь чем. До процесу. Oh. Так, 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 так. Крис oh. Самфайер ah. може використати oh, енергію. Ah, так, це називається банку банк Криса Самфайєра. Вам нравиться, Кійо? Він есфун. О, температура майже як в Майамі. Хоча ми не в Майамі, ми краще в Майамі. уникальный спецэффект Крис hey. А ты знаешь, что у Криса Файзера Найбільший фаніхоп Без конструкції Крис Файзер перестримує 33 лежачих живих тіла Кто живий, я маю 33 живих чоловіка, которые лежать на И правильно маю 33 і отримує найбільше задоволення Я вам он в uh, Подарок от Криса получает Легкий інфаркт міокарда Ай, Бог Легкий, легкий, легкий. Легкий, легкий. Ведь просто отримує банку рекула в руки. Абсолютно Крис Плайфер на Red Bull International. Крис Германия, уникальный Red Друзья, сейчас, сейчас для тех, кто хочет получить автограф от Криса, всех приглашаем на стенд BMW, где будет автограф-сессия. Также хотелось бы сказать, что сейчас, а, здесь, а, через несколько минут нас порадуют своим выступлением а, наши чемпионы, финалисты Шелклина Майдаланд Андрей Сергей, а, наши чемпионы стендрайдера, а, Украины. Ну и самое главное, в 13.15 а, у всех, у кого есть желание, в 15 минут второго, еще одно выступление Гриса Байдера. Ну если вдруг друзья ваши не успевают прийти сюда в 13.15... А, 15-15, 3 часа 15 минут, третий выход Криса. Сегодня еще два перформанса, все специально для вас. И давайте еще раз поаплодируем Крис Позер! Сейчас готовимся нашей промо Райнеры Андрей Сергеевич, один из кратчих танцев Украины.

и, и, на и очень важно удерживать форму, я так понимаю, Крис Пахер как бы завершал, но еще бонус поступления для, вашей, для нашей искушенной, для нашей доброй, для нашей любвеобильной киевской публики, специально для вас, небольшой бонус от Криса Крис Пахера. Крис вот. Пахер. Все так просто, кажется. Кажется. Все так просто, кажется.

А это называется истеклимый каравай вот такой высины, да, вот такой ширины. Тоже шикарный дрюк. Называется Маска Матрикс. <свят> <свят> <«Мастра> <свят> Вау, я ки... Уилли! О, фу, красавчик! А это... 50-50. Э, 50-50. 50-50, это не казино. Друзья, не, не бойтесь, э, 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 это наш трюк Это э, сейчас... Да, снимается специальный ролик о GoPro поэтому этом со социальными сетями. Обязательно все, что вы сейчас видите, все, чему вы стали свидетелями, вы сможете еще раз видеть в замечательном ракурсе. Вот прямо, оу, я тоже так хочу, сейчас не понимаю, с какой стороны. Не-не-не, я в я в я Путин так, да, он говорит. Путин так. Да. да, так и запретят в Кукишке. Motorbike 2013. Замечательное утро выходного дня от Криса. А половина Киелян сегодня еще спит, да мы тут друзья зажигаем по-настоящему. Ну что вам нравится, Киев? Отлично! Просто супер! Не знаю, если бы не было пять лет, он сказал, что Крис круче, чем Кристиан Роналду. Это ты про балет? Да, я про балет. Это на харизму, А я разумею, что ты французин жилишь.